Здравствуйте! Интернет-магазин «Умная игрушка» представляет набор пластилина Play-Doh «Бутик для принцессы». Этот набор откроет новые возможности создания волшебных нарядов. Моделями станут две пластмассовые фигурки – Бель и Рапунцель. Для кукол есть специальные подставки и даже подиум, который становится прекрасным замком, если повернуть декорацию. Для создания нарядов в наборе 3 баночки блестящего пластилина Play-Doh и 1 баночка Play-Doh Plus. Пластилин можно наносить на саму куклу или воспользоваться трафаретом и вылепить готовое платье и аксессуары. Также аксессуары и украшения для наряда можно сделать, приложив кусочек пластилина к специальным выемкам на воротах и подиуме. Хочется создать неповторимое, а главное пышное бальное платье? Для этого в наборе есть юбка-каркас. Она собирается из 2 половинок и крепится на круглой подставке в центре подиума. Теперь ее можно украсить разноцветными лентами. Это легко сделать с помощью шприца с 2 насадками. Принцессы готовы к балу.